семейству кенгуру относятся более 50 видов животных, распространенных в Австралии, на острове Тасмания, на Новой Гвинее и прилежащих островах. Наиболее известны так называемые крупные или гигантские кенгуру. Длина тела этих животных вместе с хвостом может достигать 3 метров, а масса свыше 80 килограммов. Как и другие сумчатые, кенгуру рожают недоразвитых детенышей длиной всего 2-3 сантиметра. Новорожденный заползает в сумку к матери и в течение примерно полугода развивается там, плотно присосавшись к соску. Потом кенгуренок начинает вылезать и пробовать растительную пищу, но в случае опасности прячется в материнскую сумку. Задние лапы у кенгуру очень мощные, Убегая от опасностей, кенгуру совершает прыжки на 8-12 метров, развивая скорость до 50 км в час.